В случае вашей победы на выборах, первоочередное, что вы сделаете в городе или какой-то законопроект, или то, что вы запланировали сделать. Первое, это иллюстрация, чтобы каждый чиновник, милиционер, судья или прокурор, у него будет, будет под ногами земля гореть. потому что э, здесь и здесь, в городе, в областном центре, ничего не, ну, не поменялось. А мы сейчас ездим по сельским братам, по районным центрам, то там тем более ничего не поменялось. Там все, все осталось, все все жутковато, все все на месте. Там у них, то есть, э, и очень много обиженных людей, которых просто обижали, несправедливо посадили в тюрьму, несправедливо что-то сделали, несправедливо что-то от, отняли, от, от, отобрали. То есть очень таких много вопросов. Я буду просто бороться за справедливость. То есть я в каждом районном центре открою. Свои приемные и посажу туда юристов. И будем обрабатывать. И будем писать депутатские запады, запады. То есть я не дам никому спуска. То есть людей нельзя обижать.